Обязательно посмотри это видео. Полейте морковь молоком, и вы забудете, что значит бегать по врачам. Берем и очищаем одну морковь вот таким вот образом. И нарезаем морковку колесиками. Закидываем в кастрюльку и заливаем молоком. Ставим на большой огонь и доводим до кипения. Как только закипело, закрываем крышкой и варим еще 10 минут. Далее даем остыть до 60 градусов и переливаем нашу смесь в блендер. Превращаем это все в смузи. Выливаем наше смузи в стакан. Обязательно добавьте чайную ложку натурального меда. И мы с вами получили великолепно морковно-молочное смузи. Пейте по 2 столовые ложки 3 раза в день за 10 минут до еды. Это средство поможет вам от любого кашля, от мокрого, сухого и даже застарелого. Пользуйтесь!